Мы не зря их всех назвали персонами Нангарата, чтобы Нагарит не становился на крымской земле. Владимир Андреевич, а будет ли Джимилев объявлен персоной Нангарата в Крыму? Ну, сейчас с этим вопросом работаем. Конечно, безусловно, его заявление на совершенно не официальном форуме, которого нет в регламенте, как сказал сегодня депутат Нашувайников, ничего хорошего не несет жителям Крыма это деструктивное заявление мнение его, которое он пытается навязать всему крымскому сообществу и крымско-татарскому сообществу вовлечь свой народ в очередной какой-то авантюрный поход совершенно нереалистический поэтому мы Пока к, к этому снисходительно относимся и не воспринимаем это все серьезно. Лиев больше провинился. А? Лиев больше провинился. Ли, Лиев, да. Он занял антикрымскую позицию давно, еще в тот период, когда, так сказать, до известных событий уже рассказывал, какая конституция в Крыму ничтожная и так далее. Владимир Андреевич, два вопроса. Вернемся к политическим партиям. Как считаете?